Всем привет! Закончили с подготовкой. Нанесли первый слой гидроизоляции. То есть все выровняли через маяк, залили стяжку сразу кромкой. В будущем разрез в конвертах весь будет. Отштукатурили откос оконный. За исключением верха, там плитка вплотную будет ложиться. То есть мы просто обмажем и все. Так что на этой неделе мы уже приступаем к плитке в этой зоне.